Она с утра, как будто из борделя. Усталый взгляд, растраченный апломб. И речь ее струится еле-еле. И мысли спят под сморщенным челом. Вчера она отлично покутила. Звучал фокстрот, вино текло рекой. И был один, а может, два мужчины, с которыми вела неравный бой. Обрывки чувств, мелькание слов и взглядов, и до сих пор кружится голова. Но все равно она безумно рада, что не одна была весь вечер. Не одна.